Ветер. 23 августа съемка. Так, кобелю. До марта, до апреля, до мая, до июня, до июля, до августа. 6 месяцев. Вес, Вов. Сколько ты взвешивал? 61. Ага, отлично. Так. О, сейчас покажу, кстати, эти весы. Вот они у нас врут всего на килограмм. Мы их сравнивали с электронными. Кстати, по весам. Кстати, о птицах. Вот эти вот шикарнейшие советские весы. Вовочка, повернись ко мне. Угу. Вес берут до 500 килограмм. Показывают у нас меньше на килограмм. То есть, если весы показывают 60, значит 61. Вот в данном случае ветер. 6 месяцев от кабачка и батыя, бульдозера Топаза линия. На 23 августа ровно 6 месяцев. 61. Кто там ругается? Без тебя кто-то ругается. Да. Сейчас пойдешь играть. Скажи, Вов, давай еще взвешивай. Скажи, мне понравилось. Покатаемся на весах. Ой, ой, ой. Действительно понравилось, судя по всему. Ну что, поводочка на выход. Ну ладно, я его сама позову. Ветер, пошли, сынок. Пошли, пошли. Не трогай. Он сам с этим прекрасно справляется. Пойдем, сын. Только в эту сторону иди. Иди, мой родной. Вон там он, дед твой барон. Ветерочек, ну что же вы ко мне попой-то? Девочка мой родной.